Все, готово? Как он это разгрыз? Да, быстренько разгрыз. Все, зайка, пошли в школу. Чип можешь дать, пожалуйста? Нет, пусть он кушает. Пошли, Можно опоздаем. погладить? Можно, конечно. Ой, Чепулька. малышня. Приятного аппетита, малыш. Главное, не забирай еду, потом будет кусаться. Такая, прям изо рта такая хлопыс. Угу. Он такой с зубами вот так вот остается. Все, давай побежали в школу.